Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Поэтический сборник «Ностальгия. Стихи о России, Украине и Белоруссии». Восходящему на престол, царю будущего России, посвящаю. Невоплощенных мыслей пыль на наши головы садится, душа, привитая ковыль, желает перевоплотиться, и телу снова не до сна, хоть сон безудержно склоняет мой дух в строке. Кругом весна, седины ранние скрывает. Не уходите от судьбы, из горя в счастье не бегите. Никто не слушает мольбы, они связующие нити. Клянитесь в счастье и в беде, в болезни, радости и боли, не изменять себе нигде, отважно исполняя роли. И воцарится мир тогда, взойдет на трон судьба России, отхлынут горе и беда, и успокоятся стихии. Я ожидаю в тишине шаги по мраморным ступеням, их ритм царственный во мне, и мрамор тянется к коленям. Взойди и правь, мой царь, как встарь, когда миры земель покорны. С тобою снова явь и правь, и навь вновь в дымке синечок. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Поэтический сборник «Ностальгия. Стихи о России, Украине и Белоруссии». Иерусалим, 2023 год.